Здравствуйте, дорогие ребята! Природа – это наше богатство, а человек – часть этой природы. И поэтому сегодня я предлагаю вам провести дистанционную викторину, которая называется «Знатоки природы». А кто будет с нами играть, вы сейчас сами узнаете. Первое задание от нас, от бабочек, которое называется «Природная аптека». А кто в нее входит, узнаете, отгадав загадки. Итак, вдоль дорожек его встретишь, ранки сами не излечишь. Сорвешь листочек осторожно, кто нас излечит? Это подорожник. Подорожник применяют при ранениях, ушибах и ожогах. Вторая загадка. Куст во враге вырастает, лишь дотронешься, кусает. Не цветет весной красиво. Что за куст такой? Это крапива. А крапива, ребята, обладает обеззараживающими свойствами. Загадка номер 3. Стоят в поле сестрички, желтый глазок, белые реснички. Это ромашка. А ромашка, ребята, используется при простуде и кашле. Следующая загадка. Был он желтеньким цветком, белым стал, как снежный ком. Дунут девочка и мальчик, облетает. Это одуванчик. Одуванчик рекомендуют при заболеваниях печени и почек. Внимание, последняя загадка. В поле у овражка красненькая кашка. Это клевер. А вот отвар клевера способен унять головную боль. Ловко вы справились с загадками от бабочек. А мое задание называется «Лишняя картинка». Надо убрать ненужную и объяснить, почему. Береза, сосна, клен, дуб. Лишняя тут сосна, потому что хвойное дерево, а все остальные лиственные. Роза, тюльпан, подснежник, мать и мачеха. Лишняя здесь роза, потому что тюльпан, подснежник и мачеха первоцветы. Малина, крыжовник, сирень, смородина. Листья здесь сирень, потому что остальные картинки это ягоды. Мы получили лесную газету. Сорока нам принесла. Но почему-то животных забыли под ней подписаться. Ваша задача догадаться, от кого это объявление. Тому, кто найдет мой хвост, оставьте его себе. Я успешно выращу новый. Это объявление от ящерицы. Прошу разбудить меня весной. Приходить лучше с медом. Это объявление от медведя. А вы большие молодцы, очень хорошо справляетесь. А теперь самое сложное задание. Попробуйте-ка показать кузнечика, бабочку и пчелу. Ну и последнее задание в нашей викторине «Знатоки природы». Нужно правильно ответить на вопросы полным ответом. Что это за растение, которое и слепой узнает? Это растение крапива. Внимание, второй вопрос. Может ли дрозд отморозить себе хвост? Не может, потому что дрозд зимует на юге. А как по пню срубленного дерева узнать, сколько же ему лет? На срубе пня видны годовые кольца. Сколько колец, столько ему и лет. Молодцы, ребята, я не сомневалась, что вы справитесь. А лесные жители вручают нам диплом. Большое спасибо, ребята. Надеюсь, вам понравилось. До новых встреч!